Так, они же знают, что мы здесь, здесь Мы никуда не выезжали, никакого коридора нам не давали. У меня я поехала на БЗР! мама уехала. Короче, Ты видео снял? ты Пасху ненавидел, Пасху ненавидел, Я тебе сказала, все что-то закрытые. Иди переодевайся, иди, иди переодевайся, иди. Куда ехать? Я не понимаю, просто куда там ехать, куда обращаться. Я сегодня хвонила на горячую линию. И нам сказали, ждите, что-то решим. Что решим? Вот этих маленьких деток, вот эти детки напуганы. Здесь все мы, понимаете? Мы все здесь, мы никуда не уехали. Мы не прячемся, мы живем в Славянске. Также ходим на работу под бомбами, под этими минами. Вы посмотрите, ни одного стекла нету. Боже, я не могу, я ночи не сплю. У меня тоже маленький ребенок. Сколько это будет продолжаться, товарищи? Это власть, которая действительно ведет войну с собственным народом. Да это хуже фашистов, хуже. И Пономарев ничего не делает. А то, что Пономарев ночами не спит, не жрет, это нормально. Мы не видим. А нормально, что он приехал, начал спального района огонь вести. Это нормально. У меня, блин, с рудным ребенком жена текала. Они даже не предупредили. А вы за них срак рвете. Как это нормально, вы считаете? Она бежала с маленьким ребенком, они начали стрелять вот в 300 метрах от нас. Начали вести со спального района огонь. Это вы считаете нормально? Это вообще не нормально, они даже не предупредили никого. И у нас осколки летели люди, вот, вот человек не дошел домой, убили его здесь. Это вы считаете нормально? Вот детский сад. Девочки, руку он, блин, порезал. Как это так? Кого вы защищаете? Он должен быть здесь. Они должны были предупредить. А куда людям деваться? Куда? Куда мне Нет, с квартиры куда? уйти? Куда мне? скажите, куда Нет. мне уйти? Страх Господний это был, понимаешь? Когда люди сидели просто перед дождем жарко. Люди сидели на этом, на улице, там на столе, на, на, балкон, на балконах стояли. И Рыду в этот мешал, момент, и в все. этот момент вот такие взрывы. Когда люди от стола девочка побежала, а уже руки нет. Это было страшно. Это кошмар ужас. Родители все в панике, все в крови, чем хата, вся в крови. Вот тут так вот, что он, это не парень. смешно. Стрелять. У тут, вот тут жилых не... массивов и а потом повернуться уехать, а бросить всех жителей на. Просто даже раньше хотя бы предупреждали, там гудок пускали, там, колокола били, чтобы люди прятались. Сейчас никто ну, Самое интересное, когда уже уехали отсюда, сирена загудела буквально после этих взрывов через полчаса. Начала гудеть. Когда уже, когда уже, уже, скорая, скорая, скорая уже скорая в, все... Скоро все... Вывезла, вывезла отсюда трупы. Вот и все. Вот тогда сирены только морщились. Мальчик, мальчик, это вот мы отсюда он, уехали, родители забрали на кровь. Кров на, на, на дверях это мальчик. На стене Ков. он Успел успел вот туда вот а потом дополз, там и до этого умер. и там умер вот и я вышел уже поздно было а он посмотрите что вот. с машиной вот успели выйти с машины вон все машины нет абсолютно А остались это, бы в машине это... все труба я только поднялся приехал только сюда, поставили и все Поставил машину и поднялся к себе почему и видел что люди сидели потому что я только с улицы поднялся поднялся к себе и вот а это все ну, а как насчет эвакуации? Почему еще до сих пор не уехали? Нет куда или просто. Хорошо, на кого бросать? А вы вот уверены, что никто не залезет и не разворует? Родители мои боятся, допустим, это делать. Они второй этаж, они говорят, Андрей, как бросить? Я говорю, приедьте ко мне в дом, хотя бы ко мне, в мой дом, подвал есть. Они говорят, мы боимся бросить все. Бросим, узнают, что пустой разворует. Вот эвакуироваться это... А эвакуироваться куда? Все, все здесь славянские. Мать живет на автовокзале, сестра на Володарского. Где точно -то, все то же самое все происходит. Дети, все куда мы здесь живем. Все родители всех выросли тут. Ужас какой. -то. Просто ужас. Теперь только он. Собираем. Осколки он? Нормально? Это с машины повытаскиваем. Это в машине было. О, покажи. Осколок. Если бы в машине остался, задержался иначе, чуть -чуть, там, передние, да на чуть-чуть, там сиденье переднее, все прострелено, осколками. Насквозь машина проходила, вон, от переднего капота до заднего. В колесах по 8 этих он отвезли. Сейчас вот колеса накачать и убрать машину

Расскажите, вчера было что такое? Вы как раз во время этого обстрела были дома, да, Была в квартире? Да. Ну, что произошло, расскажите, пожалуйста. Ну, не слышно были взрывы, я сидела там в углу, было кресло. Потом выш, вышла с комнаты, только хотела это взять воды себе, только вот за угол. И вот этот взрыв, а, а, какая-то оглушенность у меня, шум в голове, уш, уши заложила. Ну и повылетали окна в, трех, в двух, это, в спальне, в зале и на кухне. Ну, вообще, ваше отношение вот к происходящему? Какое отношение? Мира нужен. Что будете теперь делать? У вас нет стекол в доме. Что? Ну что? Эвакуироваться не надумали? Некуда? Некуда. Только в Киеве родственники. Некуда. Ну, а вообще вот обстоя... ваше состояние вот сейчас после этого? Всего? Вы пришли? Нет. Я еще не пришла сюда. У меня высокое давление, у меня ш... шум в голове. Сын со семьей в подвале это в гараже спал сегодня. Здесь еще дети есть маленькие? Нет, партии. они отдельно. Ну, может быть, хотите обратиться к кому-то? А к кому К, к властям, к обучению, к украинской власти. Ну а что, мир должны это должен быть просьба это как-то урегулировать все это, как-то договориться, почему гибнут мирные люди, вот так мы пенсионеры остались без окон, такой стресс. А на... и шестой, слушай, и шестой, и что, валют. а Нет. А, шестой на... мы... Мы... какой? Thank you. Давай, давай, давай. Не, подожди, подходи именно сюда. В городскую больницу имени Ленина поступило 8 пострадавших, двое из них, две женщины в хирургическое отделение с проникающими и непроникающими ранениями, шестеро пациентов в травматологическом отделении, в том числе 13-летняя девочка. Состояние пациентов в средней тяжести, на утро все стабильные, в переводе на более высокий уровень оказания медпомощи не нуждаются. В скорой помощью констатирована смерть двух жителей города. Нуждаются в чем-то эти раненые или есть все лекарства, все, что нужно? Как всегда, лекарства заканчиваются постепенно. И, естественно, нуждаемся в пополнении резерва. Антибиотики, противошоковые препараты. Это то, что всегда нужно в лечебных учреждениях, которые работают. Эвакуации мне просто некуда сейчас. И, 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 у меня четверо детей, я не собираюсь отсюда езжать. Я здесь родился, здесь живу, что я буду отсюда уезжать. Чему будь, того не миновать. Что... А во время обстрелов прячетесь где-то? Ну, конечно. У вас есть подвал какой-то? Ну, погреб. Погреб. Да. Но ну, что делать? Что остается делать? Тем более, мы живем как раз на границе, на дивном, комбикормовом и так далее. Где ребята друг друга начали стрелять вот на улице Брянская, это возле моего дома было. Ну, примерно понимаете состояние детворы. Ну, а как она реагирует? Как она? Кто? Детвора ваша. Детвора? Да. да, привыкли нормально. Костер вчера палим, рядом чечены ходят, ополчение. Нормально реагирует. Привыкли? Ну, самое страшное, что привыкли, к сожалению.